Всем привет! В этом уроке займемся тем, что будем делать наше приложение многостраничным. У нас сейчас есть страничка со всеми идеями, и мы хотим добавить страничку одной отдельной идеи и сделать возможность переходить из этого списка на эту страницу. Для этого нам понадобится что-то, что позволит нам сделать роутинг. Что позволяет делать роутинг? Он позволяет, в зависимости от какого-то адреса, показывать соответствующий интерфейс. Для этого обычно в React зачастую используют React Router, и также многие на него жалуются, потому что он избыточен, и в нем есть слишком много всего, что на самом деле не нужно, и я тоже так считаю. Но в то же время то, что там нужно, там есть, и использовать мы будем его. Есть альтернативы, их на самом деле множество. Например, Wouter, очень минималистичный, но там мне кое-чего не хватает, и приходится писать какие-то свои обертки, если пользоваться им. Есть Rich Router, и можете посмотреть что-то еще. На самом деле React Router вполне себе. Да, ваш бандл, то есть конечный JS-файл будет жирноват, но и ничего страшного. В общем, будем использовать его. Если не нравится, можете попробовать какой-нибудь другой. Но в этом уроке я применю именно его. Так, давайте приступать к программированию. Давайте сначала сделаем заготовочку. То есть у нас сейчас есть вот эта страничка, а мы хотим создать страничку для отдельной идеи. Давайте сначала просто ее создадим. Так, она будет называться View Idea Page. Хорошо, заходим сюда. И контент у нее будет вот такой. View Idea Page. То есть что здесь у нас будет? Заголовок, в котором title идеи, ее description и какой-то текст. Так, сохраняем. И теперь нужно добавить ее в наше приложение. Просто под вот эту. Так, раз, и экспортировали. Сохранили, смотрим, что получилось. В принципе, ожидаемо получилось. У нас идет список идей, и под ним эта идея. Сейчас будем применять React Router так, чтобы на главной страничке была вот эта идея, а на страничке по типу, скажем, /ideas /idea_nick была наша страница. Так, давайте установим React Router. Так, устанавливать мы его будем в приложение. PNPM. В — это переброс в наш веб-ап, install, React Router DOM и React DOM. Вот такие зависимости нам нужны. Ставим их и идем заниматься оборачиванием. Оборачиванием чего? Нашего приложения. То есть наши странички должны быть в курсе того, какие у нас есть роуты. Так, это делается вот так. Обернули и импортнули. Так, сейчас. Импорт. Угу. Хорошо. Так, теперь нам нужно сделать так, чтобы наши страницы находились по этому адресу. Пока что в рамках этого обертывания мы просто обозначили, что у нас этот React Router есть, наши странички еще никак не привязаны к роутам. Давайте их привяжем. Как это делается? Пишем route, path, пускай, да, главная страничка, all ideas page, совершенно верно. И, почти. Ideas, и параметр у нас будет idea nick. View idea page. Хорошо. И давайте посмотрим, что у нас получится при таком коде. Так, мы на главной страничке видим список всех идей. Давайте посмотрим, какие у нас есть у них ники. Да, это у нас на бэкэнде определено. Ага, допустим, в третью идею мы переходим. Переходим в третью идею. И ничего не видим. Почему мы ничего не видим? Потому что у нас путь неправильный. У нас должно быть ideas. И видим идею. Хорошо. Единственное, что у нас сейчас у всех идей одинаковый роут. Не роут, а одинаковый контент. Теперь давайте сделаем так, чтобы в зависимости от нашего урла мы понимали, на какой мы страничке, и мы могли выводить соответствующую идею.
пока не будем связывать это с бэкэндом, просто подставим хотя бы наш ник. Пойдемте теперь на View Idea Page и сделаем следующее. Const idea nick равно useParams. Так, сейчас. useParams. React Router DOM. Хорошо. И он нам говорит то, что это либо string, либо undefined, но мы на самом деле знаем достаточно конкретно, что на этой страничке у нас параметры вот такие. То, что здесь указано через двоеточие, попадает в параметры. Вот здесь на самом деле может быть всякие разные параметры, их много, может быть много. Здесь будет дополнительный параметр ASD. Вот. Но это все можно почитать в доке, и в то же время во время курса мы еще не одну страничку сделаем и с этим разберемся. Так, хорошо. Давайте правильный тип ей прокинем. Скажем то, что эта штука у нас возвращает идея nickstring. Да, и так нам будет понятнее. Ну и выведем в заголовке пока что просто сам idea nick. Так. Сохраняем. Угу. Смотрим. Вот у нас представляется ник. Ну, причем сейчас, да, эта штука совершенно не знает, какие у нас ники существуют, поэтому можем любую ерунду писать, она будет сюда попадать. Позже мы сделаем связку с бэкэндом, если такая идея есть, она будет отображаться, а если такой идеи нет, она будет нам выводить какую-то ошибку, 404-ю. Хорошо. Так, потом давайте сделаем, чтобы можно было кликать по нашим идеям в списке и переходить по адресу идеи. Для этого идем на All Ideas Page и используем специальный компонент, который называется link и также поставляется нам React Router. Ввели link, и теперь нужно сделать в заголовке этот link. Так, link, у него есть property to, и нужно определить, куда нам надо ввести. Это будет ideas и idea nick. Угу. Так, должно сработать. Давайте посмотрим. Угу. Так, идем на главную. Все, они стали ссылочками. Нажимаем и попадаем куда надо. Видите, все очень быстро, без перезагрузки работает. Очень даже хорошо. Хорошо. Теперь какой нюанс? Видите, получается то, что мы задали, скажем так, стиль наших урлов. Вот здесь в ссылке мы должны его учитывать. Мы должны понимать, какие у него параметры вот здесь. Еще и в app.tsx у нас тоже этот путь задан. И это неудобно. Однажды вы захотите поменять этот URL, вполне вероятно, вот так. И вам придется искать все строки с вот этим упоминанием. Ну, это нехорошо. Это нехорошо. Вот, поэтому я считаю, что нужно сделать отдельный файлик, в котором мы будем прописывать все наши роуты, а в других местах просто его использовать. Давайте это сделаем. И для этого... Так, один момент. И для этого создадим в WebApp папки lib файл routes. routes.ts. Хорошо. И что мы в него запишем? Ну, первая строка совершенно простая. Get all ideas route, она будет у нас корневой. В будущем, мало ли, может это измениться. Вдруг у нас потом в корне будет какой-то лендинг-пейдж, а здесь у нас будет all ideas по адресу просто ideas. Но пока что у нас это главная страничка, и нас это устраивает. Вот. И теперь чуть более сложный route, да, который имеет параметры. Это get view idea route. Да. И это тоже будет функция, но она уже принимает параметры. В ней будет идея nick. И этот идея nick — это string. И по адресу /ideas idea nick. Хорошо. Теперь пойдемте применим эти наши функции на местах. Так, смотрите, в app.tsx нам нужно, чтобы у нас... Ну, здесь понятно. Здесь мы просто применяем get all ideas route. Тут ничего сложного. А вот здесь нам нужно, чтобы у нас в итоге вернулся вот такая строка. Да, для этого мы что делаем? Используем route get view idea route. И сюда нам нужно передать идея nick, но не сам идея nick, а вот этот вот его шаблон. То есть он будет выглядеть вот так.
Мгм. Так, теперь дальше у нас этот URL еще используется на страничке со всеми идеями. Вот. Но здесь мы уже в него передаем не шаблон, а реальный idea ник. Так, idea ник. Угу. Так, хорошо. Потом, вот эта ситуация мне тоже не очень нравится, но мы в другом уроке разберемся, как с ней быть. Потому что здесь нам, опять же, приходится как бы помнить, какие у нас есть переменные параметры в путях, и здесь их принудительно указывать. Вообще с этим файликом routes мы еще много поработаем, и будет много интересного, связанного с TypeScript. Но пока давайте достаточно примитивно все сделаем. Так, все, мы установили роуты. Проверяем, что мы ничего не сломали. Да, у нас все работает. Страничка есть. Ну и вот просто как пример, да, как это будет удобно потом все поменять. Сделали IDS 1, 2, 3, в одном месте поменяли, и все равно все работает. Мы переходим на IDS 1, 2, 3, и эта страничка существует. И я считаю это очень хорошо. Так, базово с роутами разобрались. Благодарю. Поехали дальше.